Есть такая фаза размер имеет значение. Да? То есть по-любому крупные сказать, объединения, они всегда более устойчивые, более стабильно работают и всегда более успешны. Поэтому я думаю, что в этом плане все-таки надо как-то сделать все-таки тоже самим движение вперед и так сказать, сделать, потому что кредитский состояние 260 тысяч, но он все-таки занимает место где-то во второй половине средние десятки ближе к концу. Если мы сделаем, например, чтобы в было больше 300 тысяч, мне кажется, что это все-таки тоже даст определенный толчок развитию города, и э, даже мы сами, возможно, не совсем понимаем, где. Но если говорить о конкретных моментах, то все-таки э, я думаю, что здесь э, ну, стоит обсудить несколько э, тех приобретений, которые мы можем получить. Первое, это все-таки какие-то земли. Да. Ну, вроде бы как многие там уже после 20 лет независимости земле возможно не осталось. Мне кажется, это не везде, стоит посмотреть, но может быть даже если и так, то все равно земли, как говорится, не громады, а даже частные они все равно принесут город и сделают его большим и, соответственно, дадут больше перспектив развития. Второе, это все-таки но большое количество людей, живущих там, шаровечки, лица, которые являются предпринимателями, которые так сказать, просто платят налоги из района, которые могли бы получить. Возможно, что этот э, ресурс недооценен. Там довольно-таки много людей, которые э, оформлены предпринимателями, и, соответственно, где-то, тут, мне кажется, стоит вот этот момент изучить. Может быть, конечно, не так, но э, где-то интуитивно, наверное, там есть такое э, поле, где стоит это самое по -по поискать. Да, третье. Все-таки ну, есть вот как информация, может быть неофициальная, о том, что уже какие-то идут и переговоры с инвесторами на уровне области, о том, что уже кто-то есть, как бы, что возможно, готовы в каком-то формате решить этот вопрос. И вопрос, например, присоединения зоны аэропорта к этому, есть города, то город, да, это, наверное, нас поможет это сделать это более лучше. и при правильном использовании аэропорта все Но ну, об этом много говорится. То есть, если мы это сделаем, это да, нас сразу толчет все-таки этот вопрос решить. И э, это, наверное, э, это тоже даст э, развитию города тоже определенный стимул. Э, четвертое. Свалка. И э, мусороперерабатывающий завод. То есть нам для того, чтобы расширить свалку, сейчас надо просить, есть, чтобы выделить земли у соседней территориальной громады. То есть я думаю, что этот вопрос тоже мог бы быть решен. Более, мы могли бы э, уже поле для маневра получить более, так сказать, э, оптимальные и уже так сказать, спокойно не оглядываясь на какие-то такие территориальные деления решать этот вопрос. Ну и насколько я понимаю, что на под этот э, процесс идет так сказать, выделение с бюджета, да? на финансирование. То есть это сумма, там, -то, в сумме 124 миллиона на область. Если мы это инициируем, мы можем попытаться так сказать, сделать запрос на довольно большую сумму. И возможно даже с этого что-то выехать, возможно, в большей степени, чем оно того. Хотя да, есть и минусы. Минусы, то, что там инфраструктура отстает от и надо ее подтягивать. Хотя это с другой стороны, если город что-то сделает для окружающих сел, то у нас все эти реформы только несут один только негатив. Как не реформа, то все, что где-то мы что-то теряем, то, что было. А тут если мы дадим, например, людям, которые живут рядом, город даст. Ну, какие-то конференции, инфраструктуры, какие-то такие вот, моменты, как бы. мне кажется, что это всегда работает в плюсы и на город, и на развитие, и на то, чтобы город был успешен.